Здравствуйте, мои дорогие друзья и гости моего канала. Я, Ольга Красикова, рада вас приветствовать на своем канале «Плетем вместе». Увидев у Елены Нолте на странице вот этот узор, ссылочку ВКонтакте на ее страницу я опубликовала у себя в группе и на странице ВКонтакте. Этот узор меня просто очаровал. Этот узор плетется очень легко, он очень экономный и плетется очень быстро. Как я делаю распечатки и где я их ищу, и как готовлю крышечки, тоже есть ссылочки на видео в описании под видео. Заходите, смотрите. Всего вот на этот узор, который вот большой, на большой шкатулочке длинный, у меня ушло всего 108 трубочек светлых. То есть вот этих вот трубочек у меня всего 108. Это замечательный узор. Более гармонично он, конечно, смотрится на двойных стойках. Работая над узором, я поняла, что здесь вот, смотрите, здесь у меня 5 рядов вместе проплетено. Здесь 4 ряда вместе проплетено. То есть он более сжатый получился. А раппортов столько же, сколько и здесь. То есть его можно вытягивать вверх, сжимать вниз. И можно на любом количестве стоечек сделать, рассчитать себе. То есть, если у вас очень большое изделие и зигзаг вы хотите получить побольше, то вам нужно просто, чтобы вот у меня здесь 3. Вот 3 и 2 за. А вам надо взять 4 и 2 за, 5 и 2 за. То есть у вас тогда получится вот этих вот ступенек, вот этих вот, не 3, как у меня, а 5. То есть все зависит от того количества стоечек, которые вот здесь вот находятся. У меня 3, поэтому и ступенек 3. Если будет 5, то будет 5 ступенек. Узор я начертила. Так легче просто было. Себе расчертила, вот который я хочу, на листочке. Здесь я обычно себе всегда пишу, сколько трубочек беру. Я обычно в последнее время всегда пишу, сколько трубочек беру, сколько уходит на узоры и свои ошибки при плетении. То есть вот в этом узоре гораздо лучше плести на 2 трубочках, на 2 стоечках. Так, расстояние между стоечками я брала как можно меньше. То есть здесь от центра до центра я меряю где-то 1,3 миллиметра. То есть здесь на одинарных тоже 1,3, но смотрится узор очень красиво на двойных. Узор этот кратен 5, потому что раппорт 2 за, 3 перед. Всего 5 стоечек. Поэтому трубочек надо брать кратно 5. У меня на этой шкатулочке 45 стоечек. Трубочки у меня здесь накручены на спицу 1 мм, ширина полосы 7 сантиметров. Как покрашено вот в черный цвет, я принт закрашивала здесь, в принципе его не видно. Резиновую краску я бы смотрела, она стоит очень дорого, поэтому пока так. Светлые трубочки у меня покрашены морилкой палисандр, но цвет орех. Может быть, перепутали на заводе этикетки. Это натуральный орех. Поэтому, когда красите трубочки морилками на водной основе, вот может произойти такой казус. Хотела палисандр, красила палисандром, а получила натуральный орех. Шкатулочку я делала по одинаковому сценарию. Сначала оплетала донышко, поднимала стоечки за 2, вот здесь вот, чтобы имитировать вот этой вот галочки, косичку, проплетала веревочку в 3 трубочки. И сам узор. Вот сам узор я хочу разобрать в этом видео. И отдельное видео у меня вышло на канале, как я делала крышечку. То плела бортик и делала крышечку. Можно. На этой корзиночке я буду плести на двойных стоечках. Поэтому я добавила по 2 стойке
для того, чтобы стойки не разваливались, те, которые сейчас сюда выпадают, которые я не прижимаю трубочкой рабочей, я одела коктейльные трубочки, вот, чтобы они держались друг за дружку. И весь узор, так как у нас стоечек 45, а узор раппорт 2 и 3 перед, всего 5, он идет без сдвига. То есть, если мы 2 за 3 перед будем все время делать, все время он пойдет без сдвига. Наращивание я делаю вот в незаметном месте за стойками, когда идет назад. В этой корзиночке я буду делать не 5 рядов, а 4. Поэтому вот доплела, да, вот у меня здесь видно, что я перехожу уже на 5-й ряд. То есть у меня сейчас сдвиг должен пойти в эту сторону, волна, наплыв. Сейчас я, так как здесь уже иначе я буду накладывать уже 5-ю, до 5-й, я возвращаюсь назад и проплетаю здесь не 3, а заплетаю 4 сверху. И у меня пойдет сдвиг на одну. То есть одна пошла на сдвиг перед. Первая. Вот начало ряда я уже проплела здесь 4 и ушла сюда. То есть лишний ряд здесь не проплетаю, иначе здесь пойдет сдвиг весь на узоре. То есть вот она, где я меняла трубочку. Вот здесь вот я меняла трубочку, цвет. Здесь у меня начался ряд. Вот именно здесь и надо проплетать вот этот вот лишний ряд для сдвига. То есть я лишний столбик проплела для сдвига, и узор у меня сдвинулся. Дальше я плету также по узору 3 за 1, 3 за 2, вернее, 3 за 2. 3 вперед, 2 за. Вот так получилось. Три перед. Здесь уже, который мы прижали, вот этот вот стоячок, здесь можно снимать, чтобы не мешались трубочки. Здесь вы можете контролировать. Вот 2 за у вас были, а теперь пошел вот первый, потом второй, третий, а потом обратно. И вот так вот волной будет. То есть здесь идет контроль. 3 перед, 2 за. Очень легкий узор. Вот, доплели до этого места, где у нас первый раз стыковка происходила. Вот смотрите, если мы проплетем 1, 2, 3 перед, опять 2 за, то у нас получится строго один над другим. Нам нужен сдвиг, поэтому мы плетем так же, как в предыдущем ряду. 4 перед, 2 за. То есть мы переходим на следующий ряд. Вот это вот 4 нужно проплести, чтобы ряд сдвинулся. Теперь у нас идет следующая, вышла трубочка. Теперь 4, 2, сдвиг пошел дальше. Эти мы закрыли. А дальше плетем как положено. 3, 2.
Проверить узор здесь несложно. Здесь лишь легко допустить ошибку, поэтому надо проверять каждый стежок. Вот здесь должна быть лесенка. Вот они по лесенке поднимаются. И так плетем, можно даже не считать. Вот дошли до ряда, где у нас накладывается 1 на 1. Все. Значит, это начало ряда, значит, проплетаем не 3, а чтобы еще сместить рисунок, 4. 4 сверху, 2 внизу. 1, 2, 3, 4. 2 снизу. И дальше уже плетем 3 за 2. У нас рисунок сместился. 3 перед, 2 за. И пошла еще одна ступенька. Теперь у меня получается 3, 2. Вот опять у меня ряд закрылся. Значит, я плету 4. Это получается 4-я ступенька. Так как у нас 3, 2, то 3 ступеньки. И сейчас мы переходим на другую сторону зигзага, то есть на сторону, где не будет сдвига. То есть сейчас как раз у вас должно получиться сейчас на 4-м ряду, то есть 3 ступеньки мы проплели, и 4-й ряд должен вывести вас вот в такое положение. Тогда узор у вас сойдется, все правильно сплели. То есть вот над местом, где сейчас, где мы проплетали, должен быть первый и до него 1. То есть вот здесь вот будут 4 ряда сейчас без смещения. Надо, то есть они будут меняться здесь, потом здесь, на этих двух. И у нас получится волна, зигзаг. Еще раз сдвигаем. И потом плетем 4 ряда без смещения по рисунку. И плетем 3 перед, 2 за. Доплела до начала ряда. Вот получается 3 перед, 2 за по узору. И у нас получается уже без смещения. И так плету 4 ряда. 3 перед, 2 за. Вот у меня нанесены полосы разметочные. Вот сейчас я по ним равняю рисунок, чтобы ровненько был. Я доплела. Получается у меня 4 ряда. Вот я проплела. Сюда я иду, это уже будет 5-й ряд. То есть вот у меня отмеченная стойка. Вот первая. Теперь у меня ступеньки должны идти на убавление. Там были на прибавление. Я добавляла 4, проплетала. Я проплетала 4. А теперь на убавление. Почему 4 и 2? Потому что 3 плюс 1 минус 1. То есть тут было 3 плюс 1, 4. А теперь 3 минус 1, 2. То есть мы плетем 2 перед, чтобы пошел сдвиг, 2 за. То есть пошли ступеньки в обратную сторону.
Напоминаю, что это нужно сделать именно вместе, вот когда проплели уже здесь и пошел следующий ряд. Не раньше, вот сюда вот, иначе у вас узор вот здесь вот сдвинется и не узор сдвинется вот тут вот и не получится волна. И дальше плетем опять. Сдвиг мы сделали, 2 проплели, 2, теперь 3, 2, как всегда. Здесь чуть-чуть подтягиваем, чтобы не разбалтывались. Три, 2. Вот опять у нас пошло без смещения. Значит, надо на одну пораньше сместить. На одну пораньше. И дальше мы продолжаем плести наш узор. 3 перед, 2 за. Так, 3, 2. Опять идет у меня без смещения. Значит, надо на одну пораньше проплести. Это начался новый ряд. То есть у меня получается 3 минус 1, 2. 2 я проплетаю. А теперь плету как положено. 3 и 2 за. Еще раз сдвигаем. Теперь у нас плетение должно повторить вот эту вот часть. Точно. То есть еще нам получается это 3-я ступенька. И еще одну. Так, еще раз я сделала ступеньку. Получается, вот я дошла. У меня повторяет узор сейчас тот же положение, что и в самом начале. То есть вот за эту стоечку. Так, за эту стоечку. Вот 2. И тут 2. Все, плету и тут 2. Плету 4. Плету 4 ряда вверх без смещения. Узор повторился. Теперь повторяем. Вот доплела до начала ряда. Следующий уже 5-й пойдет. Здесь 2, 4, 5-й ряд пойдет. Поэтому я плету так же, как и здесь. То есть одну смещаю. Захватываю здесь одну. И 2 под. То есть здесь у меня будет 4. Я проплела. И 2 под. Все. И узор пошел дальше. 3 перед, 2 за. И делаем так же, как и тут. Делаем ступеньки. Одну стоечку проплетаем лишнюю, чтобы ступеньки пошли. Плетем идентично теперь уже проплетенному. Доплела до верха. Меняю цвет у трубочки и добавляю еще 2 для веревочки в 3 трубочки. Такие 2 шкатулки с разными крышечками у меня получились. Здесь я при оплетании поднимала за 3. Вот получился такой выпуклый бортик. Здесь за 2. Выпуклость гораздо менее заметна, но держит также хорошо. Ну, вот это вот как-то более мне понравилось, чем за 3. Вот она не так ярко выражена. Ну и здесь я крышку делала с внутренним бортиком. Про такие крышки есть видео на моем канале. Можно посмотреть в описании под видео. Как я обрабатываю готовые изделия, есть видео на канале. Можно посмотреть по ссылочке.
Это все, что я вам хотела рассказать. Желаю вам успехов во всех ваших начинаниях. Подписывайтесь на мой канал, находите меня в социальных сетях, контакты я оставляю в описании под видео. А также там вы найдете много полезной информации и ссылок. Задавайте вопросы, я с удовольствием на них отвечу. Спасибо за внимание, до свидания.